без сна пристану. Не мудрено, что вы не спали, ведь вы же начисто пропали, коль докопается оно. Так я открыт. Пока, ума. Ну, коль дознается быть грому, на с вами выгонят из дома. Так что же делать, не пристану? Графиня наша так горда, что лишь одно поможет мне. Вам надо разлюбить Марселлу. Что за безумие? Никогда. Моя Марселла так мила. Мила? Игра воображения. Зависит все от точки зрения. В девицах с ней добра и зла. Уж такова у них натура. И ваша милая судья. Нет, мне лишь прелесть интересна. Все это так. Архитектура вас от недуга излечит. Вы мне доверитесь, как же. Сейчас подъезжу. Вон снимают. Поможет вам моя микстура. На девиц глядите с нужной точки. Наливайте из медовой бочки. Только дёгтю добавляйте к мёду. Вникнуть вас прошу мою медовую. Если вы налечь слишком банки, в прелестях ищите недостатки. Станет сразу всё намного проще. Мощь! Если мы назовем уродкой, добрую объявим сумма с гробкой. Ласковая стала быть припуч, держит себя строго, значит, Люмочка. Назовем кокетливую шлюхой, скажем, про веселую подмухой. Кукленькая скоро лопнет жир, щедрый припуч. Бережливо окрестить с малыку, если маленькая росла в пику, если рослая горобина. Через день глядишь, через день глядишь, через день глядишь, что я ревную, терзаясь тем, что род несправедлив. Ведь я красивей, а меня забыв, он нежным счастьем наградил другую. Я в страхе и сомнении дни влачу, дивнуюсь без любви, но ясно знаю, хочу любить, любви в ответ хочу. Не защищаясь, не уступаю, быть в фоне-то мечтаю и молчу. Поймет ли кто, себя я не понимаю. Что скажете? Что если здесь все передано верно, то лучше написать нельзя. Но вот только я в недоумении. Я не слыхал, чтобы любовь могла от ревности зажечься. Родиться ревность от любви. Я думаю, что даме это не...
ничтожность. Я жду. Вернитесь поскорее. Иду. Пойди сюда, Тристан. Спешу услышать повеление, хоть и стыжусь твоих штанов. Ваш секретарь, мой благодетель, уже давненько на мели. А плохо, если кабальер лакей держит за мухрышкой. Что ж, он игрок? Что, нет? Тогда хозяин твой, наверное, любовью занят. Он любовью? Вот шутка, да это лед чистейший. Однако человек, как он, изящный, холостой, любезный, не может не дать в душе какого-нибудь увлечения. Весь день он тут у вас на службе, и ему и времени-то нет. А вечером он не выходит? Я не хожу с ним, изувечен. Нога разбита у меня. Как так, Тристан? Могу ответить, сеньора. Все лестницы пересчитал ребрами. Что ж, и за дело. С чего это ты вдруг светильню шляпой вздумал метить? Пожалуй, маркиз Рикардо. Зови. А ты, Тристан, мошенник. Ей вся история известна. Откуда только не пойми. Вот так хотим попасть в светильню, а попадаем вдруг в тюрьму. Несвредивная Диана, мой сладкий сон, мой сладкий сон, видениями любовного дурмана. Я обделён, я обделён. Несвредивная Диана, мой существо, мой существо. Опасная стезя. Но смелы будьте до конца, настойчивы, тверды, упрямы.
с нашим конченным секретом? О, да. Открылось, наконец, единство наших двух сердец. Диана так нежна была. Удачный выбор мой нашла. Удачнее всякого другого. И в тоте же была мне слово, что скорость и поженит нас. Так умерил ее рассказ о муках сердца молодого. Постой. Тебе графиня обещала нас поженить? Я и родня. Она и жалует меня. Как я с самого начала не понял своего провала. Так глупо разыграть ту пиццу, взять и поверить в небылицу. Графиня подтвердить хотела, что нет для любящих сердец уместней кары, чем пиец. И лучше нет развязки дела. Так ты согласен? Да, Марсала! Чем ты скрипишь? Кольцом объятий. А не автографы симпатии. И росчерки пера любви, и поцелуй с огнем крыли. Скрепляет лучше всех печати. Несчастье дарит верную поруку, неся в душе пленительную муку. Пойду к победе, не страшась угроз.
ей объясниться. И как кузен зову за собой, ее я провожу домой. С тех пор, как я хочу жениться, я знаю ей мое родство, уже внушает подозрение. А прежде я не стал стеснений, боялся. Теперь влюбленный я в Равину. Между нами выросла стена. Я видел, как она пошла пешком, она на снег. Совсем ты близко, и Диана блеснуть желай красотой. Почтила камнем мостовой, пойдя в обитель утром рано. Рикардо? Он? В том нет сюрприза, что мы встречаем здесь маркиза. А вдруг она его полюбит? Она ведь женщина. Но так кичлива и горда, что лишь собою занята. Она идет! День снова ясен, и в сердце исчезает ночь. Я медлил здесь в надежде вас увидеть. Я очень рада встрече с вами, граф. И я, сеньора, с той же надеждой пришел приветствовать и проводить. Сеньор маркиз, я счастлива, поверьте. Благодарю вас. Всюду быть, где вы повелеваете мне любовь. Я ваш! Порвали? Да. Зачем? Так меньше с ним труда, так мы, скорее всего, ответим.
чем не причинять неудовольствия графине. Прощай, Марселла. Любовь сегодня отлетела, но мы по-прежнему друзья. Прийти к решению в таком, прийти к жестокости такой. Я соблюдаю свой покой, а также уважение к дому, которому я с юных лет обязан всем. Постой минутку. Отстань. Расскажи ты это шоку, больше силы нет. Тристан, Тристан! Тебе чего? Что здесь происходит? Прихочувство. Он тайном этого искусства у вас учился. У кого? Женщин жальше бежала. Скажи ему! Скажи сама, я подпись этого письма, я нужен этого кинжала, я только хвост его кометы, я только тень его фигуры. Короче, я давным-давно на этом пальце только ноготь, и я прошу меня не трогать, пока мы вместе с ним одно. Ну что ты скажешь? Ну что тут можно сказать? А я? Осторожно! Не будь графиня столь надменной, я бы могла предположить, что Теодора, может быть, живет надеждой сокровенной. Он что-то у нее участит. Молчи! Ты говоришь с досадой это. Пусть он теперь не ждет пощады. Я знаю, как себя вести. Не так глупа. Здесь секретарь! Большая спешка! Что это? Новая насмешка? Ей-богу, я его ищу. Графиня, я бы их заждалась. Ну, может подождать хоть раз. Спроси у ней, как я сейчас у Теодора отзывалась. Как он? Такого тунеядца на свете нет. Ищи, где хочешь. А ты-то что ж меня, морочишь? Я знаю, вы сговорились притворяться. Все это для отвода глаз. Мы сговорились, что ты нет. Ясно, подстроить заговор у вас. Я Теодора от себя не отгоняла. Да, конечно. На тебя. На меня? Ведь ты сам на себя похож? Похож. Когда мои признания ложь, и не с тобой мои мечты, когда не ты мой клад заветный, когда я не твоя, мой друг, пусть я умру средь страшных мук в терзаниях страсти безответной. Смотрю я на тебя, никак не насмотреться. Тобою я могу душою отогреться. Как сладко быть с тобой. Вы словно голубки. Как ты нежна, как ты мягка. Да-да, мы голубки. Но все уж не занимать ни соли вам, ни перца. Чего ж хотите вы? Просить ее руки и сердца. И сердца. Сердца. Пронзён я взором жгучий. Над решеной судьбой друг дружки не наскучит. Так можно никогда. Так замолчит голубки. Моя, моя. Мяу-мяу. Да-да, мы голубки. Вам надо ворковать. Гуль-гуль, мы вас научим. Наворковать, а мы не люди вопреки. И учим воркать и голубки. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Мяу-мяу-мяу. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Что ж, мне все равно, вам не кипит так.